Всем привет! Начал тут под камин подготавливать место. Сделал такую тут площадочку. Это будет ровно с полом она. Сейчас буду выкладывать дальше. Вот тут камин такой. Тут я чуть-чуть разобрал. Ну ладно, потом переверну его, посмотрю. Как раз все вымерил, как раз сейчас буду делать под него подставку с кирпича. Там уже надо делать аккуратно под декор. Потому что штукатуриться ничем не будет он. Так, потом... Что тут насчет раствор? Остается тот же пока что. Низ стола будет делать. А обкладываться уже будут шамотная глина там. Такая есть. 700 градусов. 7-литная, да. Так, в этот раствор написано, что не надо добавлять ничего больше. Но это все вранье полное. Короче, надо меньше воды добавлять. У них там, по-моему, не помню, 6 литров, 400 грамм, по-моему, на мешок. А надо где-то 5,5 литров. И лучше добавить пластификатора, и поэтому будет очень послушный раствор. А так он говно говном. Очень жидкий получается. Весь текет, ничего не липнет. Долго сохнет. Короче так, ладно, будем делать. Так, ну вчера я там закончил для него постель такую делать. С дровницей. Хранилищем. Вот так вот закруглил. Выпиливал там все. Тут тоже. Там оставил пространство. Плохо здесь видно. Ну вот здесь вот. Это для подсоса воздуха у него снизу. Чтобы он циркулировал. Обкладываться вот будет так, сейчас как кирпичи лежат. Ну, довольно неплохо получилось. Учесть то, что я не печник никакой, а любитель просто. Это, я думаю, нормально. Раствор уже подсох, сейчас буду ложить на шамотку для надежности, чтобы швы не рассыпались. Ну, как-то так сейчас. Так, продолжаю тут воевать с камином. Вот это будет верх камина. Сделал такую оправку. Это временно будет она сниматься. Вот эти палочки. Вся конструкция стянута на шпильку. Шпилька 12. Все швы будут заливаться глиной. И вот сюда сейчас она будет ставиться. Тут уже все по уровню стоит. Не знаю, глина, блин, это очень долго сохнет. Написано 10 суток. Но тут прошло 4 суток, она только-только схватывать тут начинает. Ну так там сейчас все это выглядит дело. Ладно, сейчас будем пробовать готовить раствор. И будем устанавливать. Камин тут греет, хорошо. Тут я закрылся, чтобы тепло не уходило. Сильно тут не нагревая. Потому что труба не доложена до конца.